Вот так вот пельмени выглядят внутри стиральной машины. Вот так вот лежат. Внимание! Не пытайтесь повторить увиденное на экране. Это очень опасно. Воу-воу-воу! Всем привет! Вот и настало время экспериментов. А эксперименты я буду сейчас ставить над пельменями. Вы только посмотрите, какие вкусные, симпатичные мясные пельмени. Правда, они еще сырые, даже замороженные. Их нужно сварить. И я вот подумал, а можно ли пельмени сварить в стиральной машине? А почему вообще я подумал, что это возможно, варка пельменей в стиральной машине, так как есть такая функция 90 градусов. Стиральная машина может максимально поднимать до 90. А кто не знает, что вода закипает при 100 градусах Цельсия, а здесь 90. Ну, в принципе, практически точка кипения, без 10 градусов. Так, здесь стоит у меня хлопок, это табло такой моей стиралочки, я уже все установил, осталось только закинуть пельмени и включить стиралку. Затем отжим 700 оборотов я специально поменьше сделал, чтобы пельмени просто от вращения не развалились на части. Так, сама программа будет стирки длится час 43. Ну и точка, когда будет вода 90 градусов, думаю, где-то 30-40 минут, в принципе, для варки пельменей это будет достаточно. Ну что, буду теперь закидывать пельмени в стиралку и включать ее. Итак, в принципе, все готово. Буду забрасывать пельмени в стиральную машину внутрь барабана. Вот слышно, пельмени еще замороженные, как они шумят, как камушки. Еще ледяные. Так, вот так вот пельмени выглядят внутри стиральной машины. Вот так вот лежат. Буду закрывать дверку. Нажимаю кнопку старт. Ну и буду надеяться, что они у меня сварятся и прикольные получатся. Слышно, как стиралка включилась. Сейчас будет вода подаваться внутрь барабана. И барабан начнет вращаться. Слышно, как шумит вода. Начинает поступать внутрь стиральной машины. Сейчас пельмени полностью окажутся под водой. Ну как при обычной варке в кастрюле, вот сначала ложите пельмени, водой заливаете, и все, вода начинает кипеть, и пельмешки получаются. Ну, в принципе, такой же принцип, только это будет стиральная машина, будет 90 градусов, практически 2 часа стирки, варки этих пельменей. Ну, буду надеяться, что они у меня все-таки сварятся. Все, начинается вращение барабана, вот так вот пельмешки под водой уже находятся, но, слава богу, не ломается, они заморожены, ничего плохого с ними пока что не происходит. Спустя 2-3 минуты стирки пельменей в стиральной машине, пока что ничего не происходит с ними, вода, мне кажется, немножко помутнела, так как пельмени, они сделаны с муки, с теста, ну и немного вода стала мутнее из-за этого, из-за теста. А вот так вот выглядят пельмени спустя полчаса стирки. Видно, вода полностью помутнела. Сверху много пузырей, какая-то пленка из пузырей. Пельмени вообще не видно под водой. Когда барабан останавливается, они на дне находятся, получается. Ну, пока что буду ждать результата, что будет дальше с ними. Прошел час стирки или же варки пельменей внутри стиральной машины, не знаю, как правильно назвать, но я почувствовал запах вареных пельменей. Знаете, вот этот специфический запах, когда пельмени забрасываете в кипящую воду, и через 5-10 минут пахнут специи, мясо, тесто пельменей. И вот такой же запах я испытывал от стиральной машины. Вот прикасаясь даже к этой дверке стеклянной стиральной машины, чувствую, что вода очень горячая внутри барабана. Пельмени, правда, такие, видно, уже не целые, некоторые поломались, какие-то ошметки летают, но тем не менее я чувствую запах вареных пельменей. Вы себе это можете представить? Я просто не могу. Я в шоке. Да, я, конечно, пельменям радуюсь, что они варятся. Чувствуется запах вареных пельменей, такой аромат идет.
И рукой прикасаясь к стеклянной дверке, чувствую, что вода очень горячая. Но тем не менее пельмени могут вообще разрушиться. Я вот в густой воде, вот этой темной, под этой пеной, ничего не вижу. Может, они вообще на маленькие части поломались пельмени и через отверстие в барабане вообще смылись куда-то в канализацию. И все, там пустой барабан с водой. Не знаю. Осталось уже немного ждать, 30 минут. И узнаю, что все-таки получилось ли сварить пельмени в стиральной машине. Ребята, вот и включился режим отжима воды. Сейчас вся вода отжимается, выкачивается из барабана. И я узнаю, что все-таки случилось с пельменями. Сварились они, не сварились, вообще есть ли они в барабане. И пока что их вообще не наблюдаю. Ребята, ну что могу вам сказать, стирка окончена, момент истины настал. Буду открывать дверку стиральной машины и смотреть, что же произошло с пельменями, получилось ли мне их сварить. И вообще, как они сейчас выглядят. Капец, ребята, пельменей нету, какие-то ошметки остались, какие-то остатки. А ну-ка проверну барабан, такой запах вареных пельменей чувствую. И только ошметки теста и немножко фарша. Капец. Ребят, что же это получается? Пельмени-то сварить можно, но они все самоуничтожаются. Они через эти дырки исчезают. Остались только ошметки. Капец, что делать? Наверное, придется вареники купить. Да, конечно, я немножко неправильно назвал свое видео. Можно ли сварить пельмени в стиральной машине? Я бы назвал его «Можно ли уничтожить пельмени в стиральной машине?» Да, их уничтожить можно. К сожалению, попробовать мне не получилось их. Ребята, а если вам понравилось мое видео, то поддержите меня лайком, оставьте свой комментарий. Всех люблю, пока. А я буду убирать барабан, пока домашние меня не убили за то, что я сделал со стиралкой.